Горы высоко еленем, камень ты величи заяцем, сотворим есть луну во времена, суге, восия солнце собравшися, и в водах своих гамов, ныне и сыне человек на дело свое, море великое и пространное, там гаги и жени есть числа, животные малые с великими, там корабли не плавают, вся река исполнится благости, отдачи для тебе лице возведутся, от имени же духи исчезнут, и все твои лагать. Царица небесе и земли, радуйся, священное селение Бога и Слова, радуйся, благодати Божией нас освящающая, радуйся, спасение падшего рода человеческого, радуйся, явлением иконы Твоя нас посвящающая, радуйся, Дева христиан похвало, радуйся, яку блажатя всероде, радуйся, похвало Рюпинская града нашего держава и украшение. Богородица, иконы Твои на древе явившуюся, источник целебность, сочившая благочестивая вдовица, приемшая икону Твою в дом свой и молящийся Тебе с умилением поя. Аллилуйя! Разумевшая явление иконы Твоя, мудрая вдовица, тече ко властям, поведающим явление Твое, мы же, дивящиеся свыше данному вразумление, благоговейного пьем при благословении. Радуйся явлением иконы Твоя наш возвеселившая, радуйся славу чудес Твоих верных разум озарившая, радуйся скорбь нашу в радость притворяющая, радуйся немощи наша душевная и телесная врачующая, радуйся премилосердная утешенница всех скорбящих и обремененных, радуйся неусыпная наставница всех заблудших и ослепленных, радуйся славу чудес Твоих верных разум озаряющая, радуйся сумнящихся известные утверждения, радуйся похвалу Рюпинская града нашего держава и украшение. Сила Вышнего осеняет всех с верою и благоговением, прибегающих к Твоему честному образу, яко Ты еси молящихся помощница, обидимых заступница, больных исцеления, слепых прозрение, труждающихся помощи, благодарны вопим Тебе Богу. Аллилуйя!
целуемая, святые Твои иконы, благая Богородительница, защищение людей, скорбящих и погибающих, болящих, исцеляющихся, и знамени и чудеса бываку всем, прибегающим к образу Твоему, зовем. Радуйся, чудесы шествия, иконы Твои, я знаменовавшая, радуйся, многие немощные, исцелившая, радуйся, воздыхание и скорби наше, не отвергающая, радуйся, недостойная наша, молитвы приемлющая, радуйся, яко смиренным мольбам рабов Твоих внемлющая, радуйся, яко иконою Твоею от всяких бед нас ограждаешь, радуйся, яко Твою козни вражей разрушаешь, радуйся в час скорби, люди Твоя укрепляй, радуйся, похвала Урюпинская, града нашего держава и украшение. Житейские, избегаемые в тихое пристанище спасения, храм Твой притекаемый, обретаем здесь утешение благодатное и помощь божественную от святые иконы Твои, я Богородице. От нея же лучи чудес испущаешь, вопием Ти, Аллилуйя. Людям искупленным крови Сына Твоего и Бога, Владычица Всеблагая, от пречистая Твоей иконы, токи чудес источилась верным, пречистая, не презри нас, благая Владычице, вопиющих Тебе, радуйся милости сокровище многоценное, радуйся, ежели ковствует все множество верных, радуйся, я же ради рыдает демонское полчище, радуйся всех христиан, вожеленная помощница, радуйся, радости нашей, крепкая заступница, радуйся, покрови наше, наше утешение, радуйся, похвало наше, чудесы нас удивляющие, радуйся, прибежище наше, залог вечного спасения, радуйся, похвало Урюпинская, града нашего державу и украшение. Сияние многих чудес посвяти, неоскудно источающий благодатные исцеления, всем вербопиющим, аллилуйя. Преславных икон и явления Твоего, бывшая, Владычица Преблагая, Люди-Люди-Люди-Люди-Люди-Люди, со усердием к ней притекаху, и не дуже исцеление премящи, нейшей мы ныне приходящие поклоняемся и чествуем, ее желание сердца и глаголи, радости скорбящих, радости и видимых заступлением, радости печальных утешений и бедствующих помощи, радости довестности и разблагосердия попечительницы, радости старца благовейной и сладкое упокоение, радости кающихся грешников, верные с порочницы, радости любовь к Богу в сердцах верных насаждающая, радости до лучших исправлений и юных наставницы, радости объявления иконы Твоей лучами, солнце, правда верная сиявшая, радости похвалу Рюпинская, града нашего державы и украшение. Что вы читаете? Что вы читаете? Предстоящий предпречистим Твоим образом, все люди проповедуют великие Твои милости, яко град наш, вся отрады ограждающий, и весь и защищающий, и ведущий Тебя, воистину помощницу, сильную и победимую, со слезами приносим Ти молитвы, поющие Матери, святые, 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 святые
Твой святый образ во храм, и во время морового поветрия с молебным пением припадают к Тебе люди Твои, и исцеление получившие, со слезами взывавшие сердце, радуйся, от решения дароваться нам образ Твой чудотворный, радуйся новую милость и новую, благодать нам явившая, радуйся покровительнице нашу, ответ нас спасающая, радуйся в болезни нашу скорую помощь нам подающая, радуйся теплая ходатайца о живущих в ограде Твоем, радуйся всеблагая наша наставница, любовью нас привлекающая, радуйся хранительница наша от бед и болезней, радуйся за все благодеяние Твое, благодарение нас научающее, радуйся, похвалу Любинская, града нашего державы и украшения. Хотя благочестивые люди достойно перенести твой честный образ во храм Вознесения Господне и ублажать тебя хвалебно собором. Ты же чудодействием явилась и еси на место явления твоего, да все удивляшися чудесам сим, воспеваша Богу, аллилуйя. Благодарение чудес, тобою пречистое, от иконы дивной источаемой, и тебе поющий. Аллилуйя.
Thank you.
Троица Твоя и милости благая Богородительница, хвалим Тебя, Пречистая, яко неусыпную хранительницу нашу со умилением поклоняемся Тебе. Ты же всеблагая заступница, покрой нас честным покровом, и избави от всякого зла, да воспеваем Тебе непрестанным глазом хваление, радуйся непостыдное наше упование в животе и по смерти нашей, радуйся в день суды наши, надежды защищение, радуйся землю донскую возлюбившая, радуйся славу свою в ней явившая, радуйся заступница наша усердная, радуйся молитвенница наша теплая, радуйся надежда наша непостыдная, радуйся душ наших спасение, радуйся всех праведных, славу и утешение, радуйся, похвала Урюпинская града нашего держава и украшение. Святая всемилостивая владычица Богородица, града нашего дивная заступница, приемшаяся моление наше, избави нас от всякой напасти, скорби, недуги исцели, веру укрепи всякую злобу, и вражду отжени от нас, и будущие снимут его пьющих те. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всемилость Твоя, Владычица Богородица, града нашего дивная заступница, приемшаяся малое наше моление, избави нас от всякой напасти и скорби, недуги исцели, веру укрепи, всякую злобу и вражду отжени от нас, и будущие зьми муки, вопиющих Тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всемилостивая Владычица Богородица, града нашего дивная заступница, приемшаяся малое наше моление, избави нас от всякой напасти, скорби, недуги исцели, веру укрепи всякую злобу и вражду отжени от нас, и будущие зьми муки вопиющих те. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Царицы, все твари владычицы, пречистая Дева Богородица, преславным явлением иконы Твоя святые, всю землю донскую благодати, озарила и сеиструю чудес от нее источила и северным, тем припадающе с любовью вопием Те, радуйся явлением иконы Твоя, град наш озарившая, радуйся, Царица небесе и земли, радуйся, священное селение Бога и Слова, радуйся, благодати Божия нас освящающая, радуйся, спасение падшего рода человеческого, радуйся, явлением иконы Твоя нас просвещающая, радуйся, Дева христианство хвало, радуйся, яко ублажать Тебя всероде, радуйся, похвалу Урюпинская града нашего, держава и украшение. Благословенная Мать Господа нашего,
припадаем и поклоняемся Тебе, Пресвятую чудотворную икону Твоею, воспоминающей дивное явление Твоего граде нашем, смиренно молим Тебя, благая заступница рода нашего, сохрани под кровом милости Твоя церковь, Твою святую град наш, и всю страну нашу православную, и всех притекающих Тебе верою и любовью, умиленно просящих со слезами Твоего заступления, подашь недугающим целевую здравие, избави нас от всяких скорби и печали, ограни нас от всяких напасть, язык клевет, веру православную, цагонца дней наших непорочно сохрани, во всех заповедях Господних настави, исподоби нас мирные христианские кончины, и доброго ответа на страшном суде Сына Твоего и Бога нашего, Его же умоли за нас материнскими молитвами Твоими, да не осудит нас по беззакониям нашим, но да помилует нас по велице и неизреченной милости Своей. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение с обезначальными Его Отцем и Пресвятым Духом всегда ныне и присно и во веки веков. Премудро и святая Богородица, помилует и спасет нас, яко благ, и человека любит.